Датчики протечки. На многих наших объектах все чаще и чаще мы ставим эти датчики. Они состоят из трех основных узлов. Первое — это сам клапан, который перекрывает подачу воды. Второе — это датчики, которые мы устанавливаем в санузле, в ванной комнате, в кухне и в других помещениях, где у нас есть водяные розетки. И сам сервопривод — это, скажем так, мозги всей этой системы, которые при срабатывании датчика от протечки перекрывают сам клапан. Благодаря этому вы не затопите как соседей, так и себя.